Итак, начнем с общего обзора. Какая досада! И снова здравствуйте, дорогие друзья! Как я вам и обещала, сегодня хочу показать продолжение обзора моей коллекции моих значков. Сегодня будет у нас тема Якутия. Районы, города, села, организации, достопримечательности. В общем, давайте по порядку все вместе посмотрим. Самолет летит на Якутск. Декабристы и Чернышевской, Петр Алексеев и Короленко, Орджоникидзе и Ярославской, тысячи лучших сынов России томились в суровой якутской ссылке. Вот то, что у меня пока собрано на данный момент. Конечно, у меня еще есть много открытых серий, которые я еще собираю. И давайте посмотрим, что на сегодняшний день у нас есть. Это у нас знаки поисковик Якутия, за поиск раритетов. Это у нас Республиканского общественной организации коллекционеры Якутии знак. Это за вклад в развитие коммерции в Республике Саха-Якутия. Третий съезд коллекционеров. Это у нас было 2 июня 2019 года. Выставка коллекционеров Якутии столетие Красной Армии и флота. Клуб коллекционеров Абылан. Это уже у нас Мегино-Кангаласский район, село Тюнгюлю. Так, СХ коллекционеров Эгельге Таттинского района. Вот посередине герб Татты, вы видите. Дальше у нас идут региональный конкурс исполнителей песни Бен Карай Бен, село Хану Момского района 2006 года. 200-летие со дня образования российской статистики. Вилюйский отдел статистики. Тамалакан. Год литературы в России 2015 года. Вилючанская школа имени Акимова 2004 год. Жарханская средняя школа. Так. Вилюйское педагогическое училище имени Николая Григорьевича Чернышевского 75-летие. Далее идут у нас Первый республиканский съезд по охране природы Якутии 95 года. Газовое месторождение. Тут у нас пошла серия Якутское искусство. Расцветает искусство освобожденного народа. Серия таких значков. Это еще со времен Советского Союза. Тут видны разновидности. Далее идет серия Якутия СЭХ. И потянулись живописные кавалькады. Красивые наряды женщин, богатые убранства коней вызывают гордость и восхищение народа. Якутия резьба по кости, Якутия ураса. Это традиционное жилище старинное. Якутия, Якутия охота. Серге, Якутия, это коновязь в переводе. Хомус, национальный инструмент якутский. Чароны, земля Ланхо, Якутия.
Вот такая вот серия. Якутия. Дальше идет серия пушнины Якутии. Как вы видите, белка, лисица, соболь. То, что добывалось в охотничьем промысле Якутии. 24 тысячи беличьих шкурок добыл за свою жизнь Иван Кульбертинов, по-прежнему зорок старый охотник. В этом сезоне он уже сдал государству 550 голубых белок. В тайге мы встретили прославленного охотника, знаменитого снайпера Федора Охлопкова, уничтожившего 429 фашистов. Теперь он обучает молодых охотников меткой стрельбе и искусству ловли зверя. Здесь вы можете видеть уже следующую серию животные Якутии. Белый медведь, рысь. Вот олени, моржи, медведи, лоси. Это горный баран. Чубуку, косули, волки. Вот такая вот серия. Так, Якутский остров. В 1632 году казачий сотник Петр Бекетов заложил на Лене острог для государева величия, и прозван тот острог Якутским. Серия значков с достопримечательностями нашего алмазодобывающего города, город Мирный. Тоже у меня собрана целая серия из 10 значков. И на экранах мы видим палатки. Это зарождение города Мир. Получил статус города. Сейчас в городе проживает порядка 36 тысяч человек. В городах и поселках за полярным кругом всегда было две основных улицы. Московская, Ленинградский проспект. Так как, во-первых, очень много строителей было с этих городов-миллионников. Намский район. Ой-похой. Совхозы Эльгейский, совхоз Степана Ржакова. Усалдан, Усалданский район. И вот значочки. Мария Дыдрова, знаменитая трактористка Севера. Здесь, в Якутии, ее знают и уважают так же, как Пашу Ангелину на Чуракча, 30 лет Победы. Татинский район 40 лет Победы. Вот такие вот серии. Тоже в якутском национальном стиле. Серге, то есть коновязь. Чороны. У нас якутская национальная утварь для кумыса питья. Хомус — это национальный инструмент якутский. Юный турист Якутии. Такой вот веселенький значочек с палаткой с изображением. Вот такой вот, значки. Это у нас пушнина Якутии 72 года. В тяжелом металле тоже, ну, сверху стекло с тяжелым металлом.
Тут ленские столбы тоже в тяжелом металле. Серия национальных видов прыжков, кылы, капсагай, это единоборство, перетягивание палки, стана прыжки и колбах тоже прыжки. Вот национальные виды игр якутских. Так. На ковер вызывается борцы наилегчайшего веса. Зиран Карамат, Иран, Роман Дмитриев, Советский Союз. Зиран Карамат не опасен. На ковре все разыгрывается, как в хорошо отрепетированном спектакле. Но впереди еще две схватки. И третья в железных тисках Ибрагима Джавади. Вот он, главный соперник Дмитриева. 2 года в центре внимания болельщиков. Дуэль борца из Якутии с чемпионом мира из Ирана. Мирный, Тата, Амга, Нюрба. Это у нас уже районы. Про Нюрбу уже, наверное, слышали все. 75 лет якутской милиции. Хуйсалдан. Вот такие вот мероприятия проходят. Табык в 90-м году, это конкурс песни. Вилюйская средняя школа, 175 лет. Он был образован в 1829 году. Ну вот, один лист мы закончили. Республика Саха-Якутия расположена в северо-восточной части Сибири. Более 40% ее территории находится за Северным полярным кругом. Это самый крупный регион Российской Федерации. Общая площадь Якутии более 3 миллионов 103 тысяч квадратных километров. Население Якутии около 1 миллиона человек. Административный центр – город Якутск. Якутия – единственный субъект Российской Федерации, где есть сразу 3 часовых пояса. Разница с московским временем, соответственно, +6, +7 и +8 часов. Республика богата природными ресурсами. Второй странице. Тут маленечко уже написаны подразделы. Начнем с достопримечательностей города Якутска. Серия значков по достопримечательностям города Якутска. Вот такая вот замечательная серия. Из 10 значков. Вот у нас Якутск. Старинный значочек в тяжелом металле. Ныне Якутск – административный и культурный центр социалистической Якутии. Юбилей Якутска. Золотодобывающая промышленность.
Якутской ССР. 50 лет золотой промышленности СССР. 60 лет. Якутск золото. 60 лет якутской золотой промышленности. Алдана. Якут золото. 350 лет Якутии, якут золото. Мирный. Добыча алмаза. Якут алмаз. Пансионат объединения Якут алмаз. Якутия. Индиги золото. Якут золото. 350 лет. Тут электрические, Илюйские электрические сети 98 года. Депутатский блок. Якутск геология. Вот такие вот интересные значки, выпущенные к юбилеям промышленности Якутии. Единая геологическая служба Якутии. 40-летие. Говорят, надо иметь много мужества, чтобы увидеть невидимое. Но ведь и само слово «алмаз» в переводе с греческого означает «твердейший», «непобедимый». И люди здесь такие же. Они сумели доказать вещи и слова Ломоносова, что и в наших северных полуночных землях есть драгоценный алмаз. Тут электрические, Илюйские электрические сети 98 года. Ты уехала в знойные степи, я ушел на Депутатский разведку блок. в тайгу. Надо Якутск геология. лишь солнце палящее светит над тобою, лишь кедры в снегу. А пути далек и долг, и нельзя повернуть назад. Держись, Лето 53-го года. Никому неизвестная якутская река Далдын. Устье находится на месте тектонических разломов. Именно здесь кимберлиты, содержащие алмазы. Но в середине 53-го это пока еще теория, которую и поручено доказать женщинам-геологам. На поблизости не будет ни одной деревни. Перелопатят на каждом месте остановки по 3 кубометра грунта. Настоящий подвиг – промыть в ледяной речной воде по 300 ведер песка, ила и глины. И именно тогда в глинистой почве Наталья Сарсацких обнаружит красные и черные камни, пиропы, неограненные гранаты и иллюминиты, спутники алмазов. Вот значки по геологии. Как устроен крест. 40 лет геологической службы Якутии. Кунгурск. Ледяная пещера Кунгур. Тут по электрификации электрические сети 30-летние. Илюйские электрические сети. Якутская ТЭЦ. Почетный работник, пока монтажник, тоже строительство. Вот этот значок в серебре. Так, знак
Якутии. Геологические темы продолжаются. Вот тоже алмазодобывающие компании. Первого всероссийского смотра народных театров. Лаакут Ньюргусун. Якутская национальная драма. И ты, Кёль. Таттинскому народному театру Якутии присужден почетный диплом. Культура Якутии. Драмтеатр якутский. Якутская графика, балет. Фестиваль Якутия. Дни казахской литературы в Якутии. 9-й съезд писателей Якутии. Якутский книгоиздательство. Вот, собственно, по культуре. Музеи Якутии. Якутский музей. Серия значков. Якутский музей. Музей Ярославского. Музей истории освоения Южной Якутии. Альгейский музей природы имени Андреева. Литературный музей Русского. Музей Черпёв Якутская. Ссылка. Это Таттинский район. Музей народной педагогики. Тульский район. На полях и в лесах встречают долгожданную весну. Эту песню о свете и солнце исполняет Анастасия Лыбкина, солистка Якутского музыкально-драматического театра.
Чем ближе к низовьям Лены, к берегам Ледовитого океана, тем чаще встречаются бригады рыболовецких колхозов. Издалека виднеется этот остров. Его назвали остров Столб. Отсюда уже совсем близко до бухты Тись. Здесь ворота Якутии в океан. На большом своем протяжении Великий Северный морской путь проходит вдоль берегов Якутии. Это могучее средство связи республики с промышленными центрами Советского Союза. В порт Дикси прибывают океанские пароходы из Мурманска, Архангельска, Ленинграда, Владивостока. Дни комсомольской правды, Южные пути, праздник оленеводов, Катугусу Ильичу Актара. Это у нас корреспонденция Якутии. Газеты и журналы. Речфлот, 40 лет выпуска. Лена Речфлот. Якутское речное училище. Города Якутии. Города Якутии. Вилюйск, Мирный, Алёкминск, Томот, Верхоянск, Алдан, Ленск. Вот такая вот серия городов Якутии советского периода. Город Мирный. Якутск. Разные разновидности. Алдан, Алёкминск, Среднеколымск, Вилюйск, Чуракча, Мирный, Алмазный город. Тоже разновидности гербов. Тут пошли уже в современном исполнении гербы. Кандыга, Жиганский, Покровск. Дикси — это тоже из старинной серии, советской серии. Вот эти гербы я только-только начинаю собирать, поэтому их у меня пока еще мало. Ну, серия открытая, пока еще в процессе дополнения. Так, дальше у нас идут тут образование. Жемхонская школа. Школа имени Черяева города Вилюйска. Гуляцкая средняя школа. Алданский политехникум. Учитель ученических признаний. Вилюйская школа. Школа номер 2 города Якутска. Манжагарская школа. Артемская средняя школа. Институт биологии. 8-й съезд учителей. Яили, город Якутск. Сунтарская школа, 25-летняя. Вот по школам такие. Лет назад на 1000 якутов было только 7 грамотных. Теперь на 1000 якутов только 7 неграмотных.
одной жизнью живут якутские и русские дети. В этой школе училась Евдокия Сивцева. И вот она снова здесь, в родной школе, учит детей на родном языке. Вернулся в школу к любимой своей профессии участник Великой Отечественной войны, учитель Павел Петрович Иванов. Крупнейшая на севере Якутская государственная библиотека насчитывает свыше 500 000 томов. Не было у якутов своей письменности, своих книг. Теперь у них и свои книги, и свои писатели. Сегодня писатель Николай Мординов читает друзьям свою новую повесть. На творческом вечере присутствуют сказитель и поэт Михаил Терешкин, прозаик Николай Золотарев, поэт Ободинский, поэт Новиков-Урастыров. Им есть о чем рассказать якутским писателям и поэтам. Их творчество вдохновляет И писатели Якутии. якут Елисей Тихонович Александров, ныне заслуженный врач РСФСР. Многих молодых врачей подготовил для Якутии русский хирург Владимир Сергеевич Семенов. Старый врач избран заместителем председателя Верховного Совета Республики. Якутия была краем трахомы, туберкулеза, вымирания. Советская власть создала в Якутии свыше 700 медицинских учреждений. Трудно будет сыну поверить, что мать его родилась в холодной юрте. Для детворы Якутии созданы благоустроенные ясли и детские сады. Тут у нас медицина. Педиатрическая служба республики. Якутия. Якутск. Санэпидстанция. Якутской республиканской санэпидстанции 30 лет. 50 лет. Совещание акушеров в 80-м году. Республиканская. Фабрика 12. Учредительный съезд Ассоциации народности Севера. ВОЗ. 6-й съезд женщин. 7-й съезд женщин 80-го года. 8-й съезд женщин Якутии 86-го года. Академия наук Республики Саха-Якутия. Съезд писателей Якутии. Госнак. Затмится 40 лет. Команденок. Суверенитет Республики Саха-Якутия. Вот такой вот краткий обзор. Всем спасибо за внимание. До новых встреч.